Реализация проектов в энергетической сфере, особенно в области возобновляемых источников энергии посредством частного сектора – одно из стратегических направлений в нашей стране. А в рамках программы «Национальные приоритеты социально-экономического развития Азербайджан-2030» одно из определенных 5 направлений называется «Чистая окружающая среда и страна зеленого роста». В этой связи на освобожденных от оккупации территориях создается зона зеленой энергии. На территории Джабраильского района планируется строительство солнечной электростанции мощностью 240 мегаватт. Также продолжаются работы по восстановлению малых ГЭС. Ведутся исследования по эффективному использованию энергии ветра. Подробная информация о реализуемой работе была предоставлена в ходе медиатура, организованного на Городахскую солнечную электростанцию.